Сферу культуры в районе сегодня представляют 8 учреждений. Среди них историко-краеведческий музей, детская школа искусств, межпоселенческая библиотечная система, межпоселенческая централизованная клубная система. Весь коллектив отрасли культуры района – это 180 сотрудников. Все они, сообща, работают над решением одной задачи – задачи развития и сохранения культуры в самом широком понимании. На это нацелены и различные программы, в реализации которых участвуют учреждения культуры в связи со спецификой деятельности учреждениями подведомственными отдела по культуре реализуются социальные программы различных направлений, в том числе поддержка талантливым детям, патриотическое воспитание граждан Российской Федерации на 2011-2015 годы, комплексные меры противодействия злоупотреблению наркотикам и их незаконному обороту, профилактика правонарушений на территории Волгоградской области, духовно-нравственные воспитание граждан на 2011-2015 годы. Сегодня во всех структурных подразделениях клубной системы стабильно работают 177 формирований. В прошедшем году проведено более 4000 мероприятий. Показателем качества работы являются коллективы, носящие почетное звание «Народные» и «Образцовые», в районе их 9. В фондах историко-краеведческого музея хранится более 5000 экспонатов. В 2013 году музеем организовано 22 выставки и проведена 61 экскурсия. Число пользователей библиотечной системы за прошедший год составило 17 тысяч человек. В детской школе искусств обучалось 270 учеников. К сожалению, имущественная и материально-техническая база учреждения культуры устарела, и вопрос об ее обновлении решался при совместной деятельности структурных подразделений администрации района, сельских администраций, при финансовой поддержке депутатов областной думы, ТОСов. Крупные ремонты проведены в нескольких сельских домах культуры. Восстановлен Самохинский клуб. Но есть, конечно, и проблемы. В 2012 году произошло обрушение крыши здания над зрительным залом Жутовского сельского дома культуры. Здание Жутовского сельского дома культуры находится в аварийном состоянии. Администрации Жутовского поселения проведено инструментальное обследование здания. Однако для включения в государственные программы администрации поселения необходимо изготовить проектно-сметную документацию. Проблемы решаются в рабочем режиме, а работники культуры продолжают радовать нас своим творчеством. Целый комплекс мероприятий был посвящен 70-й годовщине Победы в Сталинградской битве. Традиционные народные праздники, районные фестивали по различным видам творчества и направлениям, ставший уже традиционным праздник воздвижения. Отрадно, что в год культуры учреждения получат поддержку. Законом Волгоградской области утвержден конкурс на получение денежного поощрения лучшими муниципальными учреждениями культуры, находящимися на территории сельских поселений Волгоградской области. И мне приятно сообщить такую новость, что победителем этого конкурса в 2014 году признан Антоновский сельский дом культуры. Они получат премию на развитие. Эта премия составит 100 тысяч рублей. И еще одна Приятная новость для культуры. Правительство Волгоградской области в связи с годом культуры утвердило государственную программу поддержки учреждений культуры и дополнительного образования детей в сфере культуры Волгоградской области на 2014-2020 годы. Я надеюсь, что наши мероприятия, то есть программные мероприятия поддержат в ближайшее время материально-техническую базу учреждений. 2014 год объявлен Годом культуры. В связи с этим у работников культуры Октябрьского района большие творческие планы. Год культуры 2014 для учреждений тоже насыщен. Ну так из наиболее ярких планируемых мероприятий, которые планируется провести в год культуры, Первый межрайонный патриотический фестиваль народного творчества «Горячий снег», посвященный 70-летию победы в Великой Отечественной войне 41-45 годов который впервые пройдет в районе 23 апреля. В рамках фестиваля в район планируют приехать художники для проведения мастер-классов, музыканты и писатели для встреч с жителями района. В этот день состоится большой концерт, который будет подготовлен силами творческих коллективов района, а также лучших представителей творчества области. В рамках акции «Киностречи на Волге» совместно с областным киновидеоцентром в районе состоится встреча с актером театра и кино Андреем Мерзликиным профессиональный праздник хочется пожелать работникам культуры успешной реализации всех творческих планов. Я хотела бы поздравить всех, кто выбрал профессию, сохраняющую культурное наследие страны. С праздником вас, уважаемые работники культуры, уважаемые коллеги. Ваш труд всегда на виду. Вы создаете людям праздник. Помогаете молодому поколению приобщаться к настоящим истокам русской культуры, видеть в ней самое искра и ценное. А это так важно, нести добро, улыбку, любовь, настроение. Для ваши праздники это ваши будни. Желаю вам оптимизма, новых возможностей, самых невероятных творческих идей, духовного подъема, радости в душе и счастья. Вселяйте веру в души людей, дарите людям счастье, мир и хорошее настроение.